Хочу, во-первых, поздравить всю команду и всех Иди, болельщиков. И всех болельщиков, которые здесь были. Очень приятно, что ну, все помогали, болели. Я думаю, это историческая победа для Украины. знаете. Три победы, три дня. Тут сказать больше нечего. Надо, знаете, завтра отдохнуть и выиграть оставшиеся две игры смотреть вперед. Я знаю, допустим, все у нас да, читали там, что кто пишет, знаете, там многие сайты. Просто. Я не знаю, как они себя дальше в зеркало смотрят после того, что происходит. Пускай дальше пишут, играем в баскетбол. Просто супер, я не знаю, у меня даже слов нет. Очень хороший матч, очень хорошо провели его. Да, в конце нас догнали немножко, но мы выдержали этот темп игры и все-таки довели до конца, до победы. Так, уже почти выздоровел, в принципе, не волнует. Иногда после усталости поднимают колено, а так, в принципе, идеально, как бы нормально себя чувствую. Вы сегодня защищались против самого результативного, это как -то... Ну, конечно, тяжело с ним защищаться. Он забивает просто бешеные трехочковые. Но мы с ним, я думаю, справились. Пускай лучше он забьет 20 очков, и мы выиграем. Чем забьет вся команда по 10 очков, мы проиграем.